пусть мое присутствие не беспокоит тебя, Амшегар. Мне подтвердили твое право. Пророчество истинно. Ты должен его исполнить. Я не должна направлять тебя к цели, Амшегар, но я позволю себе оказать некую ценную помощь. Иди за мной, я научу тебя проходить через стены этого королевства. На каждом этаже королевства у моих сестер есть такая комната, чтобы вас пользоваться порталом. Встань перед ним и прочитай заклятие его пробуждающее. Ты сможешь странствовать по всем порталам, которые ты уже успел пробудить. Да будет вера твоя в богов силой, что защитит тебя от тьмы. Я еще не могу сотворить такое заклинание. Сожалею, но сегодня я просто не могу торговать. Я собираюсь закрыть лавку. Может быть, позвать лекаря? Нет, нет, я вовсе не больна. Это все моя дочурка Шани. Она пропала еще вчера, и у меня сердце не на месте. Пропала? Она играла по ту сторону площади, около ювелирной лавки, и не вернулась сюда. Никто ее не видел. А стража слишком занята. Эти илсиды с их атаками. Где уж им тратить время на поиски девочки? Я выясню, что случилось с твоей дочерью. О, благодарю, благодарю. Само небо послало тебя, путник. Где Шани? Умоляю, найди ее.
Стой! Приветствую тебя, путник. Я Тафьёк, здешний ювелир. Выбирай все, что приглянется. Если что-нибудь тебя заинтересует, бери и плати. Если желаешь что-то продать, положи это в сундук. Я предложу достойную цену. Да я один двух пилсинов положу. Thank you.
Вали отсюда! Хотеть торговать камушки? Ходи, аватар! Твоя, может, проходи. Ну-ну, ходи сюда. На! На! Твоя быть червяк. Thank you.
У меня на такое у меня не хватит. Моя Грю, моя уходить от троллей, моя не хотеть работать для гоблины, моя не любить гоблины. Гоблины мелкие, нельзя верить гоблин. Гоблин хитрый. Гоблин много думать, тролль глупый. Моя живи теперь тут, есть рыба. Рыба не командовать, рыба вкусный. Я правильно понял? Тролли работают на гоблинов? Ог, король троллей. Делает, что сказать гоблин. Грю ненавидит гоблин. Грю жить тут. Нет приказ, нет работа. Грю делает музыка. Грю делает статуя. Грю художник. Сегодня у Грю день рождения. Но Грю один. У Грю нет друзей. Нет подарков, только Бурвака, друг. Но Бурвака работать для гоблин. Грю, грустно. Я хотел бы подружиться с тобой. Правда? Твоя хотеть быть друг для Грю? Моя новый друг. Здорово. А что твоя принести Грю на день рождения, друг? Подарок? Сейчас посмотрим.